проходило заседание биохимического общества. И сегодня как раз представляется такая возможность провести заседание биохимического общества совместно со студентами. К нам сегодня приехал в гости профессор Солиоз из Швейцарии, видите, университет Берна. Он является очень крупным специалистом в изучении биологической роли меди. Одновременно он совсем недавно выполнял у нас в России биогрант. И вот теперь проездом из одного места в другое он задержался немножко в Нижнем Новгороде, чтобы рассказать нам о своих исследованиях, чтобы рассказать о тех интересных вещах, которые связаны с биологией меди. По времени, я думаю, это будет где-то час-полтора. Да? Доклад будет на английском языке, но можно сильно не пугаться, поскольку у нас будет переводчик, доктор биологических наук Плескова Светлана Николаевна, которая нам перескажет по-русски то, что профессор Солиоз скажет по-английски. Thank you for your nice introduction. Спасибо за ваше прекрасное представление. And of course, I'd like to thank Svetlana for inviting me to Nizhny Novgorod. И спасибо Светлане за приглашение меня в Нижний Новгород. We worked to get together for a year more in Tomsk. Мы вместе с профессором Солиозом работали в городе Томске по гранту. And I'm pleased to now see what she calls my town. Okay. Okay. As you see, I talk today about copper, its essentiality, its toxicity, and its magic. Как вы можете видеть, я сегодня буду читать лекцию по меди. Медь необходимая, токсическая, магическая. I showed this picture here. It's the Swiss Parliament, the Duma, Swiss Duma, and it has nice copper roofs. Здесь вы видите швейцарский парламент, по-русски Дума, и крыша этого парламента выполнена из меди. Copper is essential, and you can here see a list of the things why copper is essential, and maybe you can just read this. Медь жизненно необходима. Вы видите, что медь поддерживает огромное количество жизненно важных функций. Здесь они перечислены на этом слайде, и вы их можете прочитать. Дыхание – это жизненно важная функция. Медь входит в состав цитохром оксидаз, как вы знаете. Синтез меланина, тирозинкиназа задействован, соединительная ткань, волосы, лизилоксидаза, антиоксидантная защита, супероксидисмутаза, синтез гормонов, допамин, бета, гидроксилаза, пептидил альфа-объедирующая, моноксигеназа и гемостаз железа, известный белок цирролоплазмы. And here you very nicely see synthesis melanina. И здесь очень представлен очень хороший синтез меланина, вот на этой картинке конкретно, как вы видите. Copper is essential for all organisms. And copper-rich food is shown here. Oysters, liver, chocolate, and nuts. Вы знаете, что медь является жизненно важным элементом. Она входит в состав практически всех, не практически, а всех живых организмов. А здесь представлена та пища, которая особенно богата медью. Как вы видите, это устрицы, печень, шоколад и орешки. Copper is also toxic. Но медь также токсична. Copper sulfate, particularly,
is used of copper sulfate. Ага, сульфат меди. Is used to fight plant disease. It's used to spray grapes with the Bordeaux cocktail and tomatoes in California. Но токсические свойства меди, например, используются в сельском хозяйстве. Вот известная, допустим, бордоская смесь, это, как вы видите, здесь на слайде представлена смесь сульфата меди и лайма. И обрабатывается, допустим, вот как здесь представлено на рисунке, виноград этой смесью, да, для того, чтобы убить мучнистую росу. In Switzerland, we make cheese in copper vats. В Швейцарии делают сыр в таких огромных медных чинах. This is important for the taste. Это очень важно для вкуса. And the copper, of course, interacts with the bacteria you use for cheese making. Поскольку медь взаимодействует с бактериями, которые используются для производства сыра. Ну вот тут лактококтис лактис. And we studied how these bacteria interact with copper. Мы исследовали, как эти бактерии взаимодействуют с медью. Most bacteria, or all bacteria, have mechanisms to resist copper. Очень многие бактерии имеют механизмы резистентности к меди. They work basically the same in all bacteria. Эти механизмы работают практически одинаково у всех бактерий. And I'd like to show you now the three main components of these bacterial copper resistance systems. Сейчас вам покажу три основных механизма формирования резистентности бактерий к меди. Let's start here. We don't know how copper gets into the bacteria. We don't know this. Начинается так. Мы пока не знаем, как медь реально проникает внутрь бактерий. But inside the bacteria, the copper is bound by a small protein, the copper chaperone. Но внутри бактерии медь точно связывается с маленькими протеинами, белками, которые называются шаперонами. Here is the structure of such a chaperone. Здесь представлена структура такого шаперона. We can turn it a bit. Notice these two cysteines here. You see? Oops. What's happening? I don't know. Ага. Здесь вы видите два цистеиновых остатка. These cysteines. Цистеин. And these cysteines bind copper. I don't know. Что происходит? Never mind. These two cysteines bind the copper. Эти два цистеина связывают медь. And the chaperone is here to take the copper from one place and bring it to another place. И шаперон фактически берет медь и переносит ее в другое место. You know what a chaperone was in the old days? The chaperone was the lady who went out with the girls to protect them. In the French chaperone, you know, in the French culture, a woman would go along with the girls when they went out. Ясно. Шаперон с французского – это такая гувернантка, которая сопровождает леди в высшее общество. Вот вам, пожалуйста, шаперон, который таскает медь в высшее общество. Okay, so the copper comes in, is bound by the chaperone, and then the chaperone gives the copper to the copper regulator. Шаперон переносит медь в регулятор меди. This regulator regulates the expression of 3 genes. Этот регулятор регулирует экспрессию 3 генов. The regulator itself, this one, the copper chaperone, COPZ, this one, and the copper ATPase. Ну, вы видите, здесь они представлены, эти 3 основных гена. Основной, да, потом COPZ и
COP-A, да, который регулирует АТ-фазу. Yeah, we come to that. I show you how the copper chaperone can activate the regulator. Я покажу вам, как шаперон может активировать регулятор. This is a band shift experiment, an electrophoresis of oligonucleotide, and the free oligonucleotide runs here on this gel. Здесь вы видите результат электрофореза, как 24-мерный олигонуклеотид разгоняется в геле. И free DNA, free oligonucleotide. Свободный олигонуклеотид. If we interact it with the repressor, plus repressor, we make this complex, repressor DNA complex, which runs here. Если в свою очередь он взаимодействует с репрессором, вы видите, что формируется комплекс, который идентифицируется вот в верхней линии. If we now add the copper-loaded chaperone, it gives the copper to the repressor. The zinc comes out and the repressor falls off the DNA. Если взаимодействует с цинком, вы видите, что если взаимодействует с КПР, то цинк теряется и теряется ДНК. And it falls off the DNA, and you see again here DNA without. И вы вновь можете видеть ДНК вновь вне этого комплекса, свободную ДНК. So plus COP-R, we see this, plus COP-R and copper chaperone, no more binding. Плюс COP-R вы видите наверху, если теряется связь с медью и COP-Z, то вы снова видите ДНК внизу. So that's how we regulate the expression of genes. And this, yeah. Это то, как регулируется экспрессия генов. The genes which are important for copper resistance. Этот ген очень важен для формирования резистентности к меди. So, low copper, the repressor is bound, no transcription. Малое содержание меди, вы видите, что связано с репрессором, и в результате нет никакой экспрессии гена. High copper, repressor falls off, and the genes are transcribed. Когда наблюдается высокое содержание меди, вы видите, репрессор высвобождается и идет свободное считывание информации и синтез. And the most fascinating protein which we produce now is the COP-A ATPase, ATPase. Fascinated, I forget. Fascinating or interesting or. Help me someone. Fascinating. Впечатляюще. Can you repeat your phrase? The most fascinating protein we now make is the COP-A ATPase, which is in the membrane of the bacteria. Наиболее впечатляющее, что мы можем видеть, это экспрессия COP-A-АТ-фазы. This protein is everywhere in nature, in all cells. Это присутствует во всех клетках, везде, повсеместно. There are ion pumps driven by ATP. Один насос для АТФ. Right. Here you see the calcium ATPase of the sarcoplasmatic reticulum of the muscle. Кальциевая АТ-фаза, допустим, вы знаете, что присутствует в саркоплазматическом ретикулуме в мышцах. And here the copper ATPase from bacteria structure. И здесь представлена структура АТ-фазы бактерий, медная АТ-фаза бактерий. They're very similar. Как вы видите, они очень схожи. And this is amazing between bacteria and humans. И это удивительно, потому что вы видите фактически эволюцию от бактерии до человека. And I now show you how these fascinating proteins work. И сейчас я вам покажу, как эта удивительная штука работает.
many things happen at the same time. Многие вещи происходят в одно и то же время. We go through it step by step. Let's first look at the ATP. Up here, ATP comes in, Сначала вы видите АТФ stays bound. входит в эту систему, связывается Hydrolyzed ATP goes out, и гидролизуется и удаляется. and phosphate goes out. ATP comes in, Входит, hydrolysis, гидролизуется ATP goes out, и уходит. phosphate goes out. Let's look at the ions. This is a calcium pump. So Кальциевая помпа. here, Внизу видите, как calcium goes in, binds here in the middle, кальций входит сюда, связывается в середине stays for a while, goes out the bottom. и опускается вниз. Calcium goes in the middle of the membrane, В середине мембраны и вниз. very large movements of this molecule. Очень большой объем движения этой молекулы. Okay, so that's how bacteria get rid or extrude excess copper. Это вот так приблизительно бактерия удаляет медь. This is the basic copper resistance mechanism of all bacteria. Это основной механизм резистентности к меди для всех бактерий. 3 components only: chaperones, repressor, and copper pumps. По сути, он включает всего лишь 3 основных участника. Это шаперон, репрессор и медная атефаза. The chaperones are the same in all organisms, from bacteria to humans. Шаперон одинаков для всех живых организмов, от бактерий до человека. The ATPases are also essentially the same in all organisms. Атефаза тоже практически одинакова для всех организмов. But the regulators are very different. Но вот регуляторы очень-очень разные. You see here the phylogeny of the ATPases, and it's a big cluster of pumps for many different ions. Здесь вы видите фактически филогенез разных типов атефаз. Just many, all organisms. Для всех организмов фактически вы видите представлен здесь филогенез. And we now know such pumps for copper, silver, cobalt, zinc, cadmium, mercury, lead, gold, proton, sodium, potassium, calcium, and magnesium. И сейчас мы знаем все атефазы для всех представленных здесь элементов практически. 20 years ago, no, 30 years ago, we did not know. 40 or 30? 30. 30, okay. 30 лет назад. We did not know how copper goes into a cell or out of the cell. Мы даже не знали, как медь входит в клетку, как она покидает клетку. Now the repressors, there is many different ones. Сейчас мы знаем разные типы репрессоров. You just see this list: RSR type, MERR type, CSOR type. I showed you this one here before, but there's other types. Ну вот здесь они перечислены, 5 основных классов. Но вам Марк конкретно показывал сейчас, как работает КП-репрессор, да, как он репрессируется вот с цинком картинка. Why do we only have one class of ion pump and many different classes of repressors? Почему же мы имеем только один класс ионных насосов и так много разных классов репрессоров? This is about evolution. Потому что эволюция. In the primitive world, here, beginning of life,
there was no oxygen in the atmosphere. Потому что в начале жизни, как вы знаете, не было же кислорода в атмосфере. There was a lot of lead, cadmium, zinc, mercury, silver, and iron in the waters. Зато была очень большая концентрация всяких тяжелых элементов в воде, Very little copper, но очень мало меди. because anaerobically copper is not very soluble. Потому что анаэробная медь не слишком-то растворима. 2.5 giga-years ago. Giga-years. Полтора гигаерс. Почти миллиард. Yeah, milliard. Миллиарды. 2.5 million years ago, oxygen started to rise to 1%. Начинается постепенное возрастание содержания кислорода в атмосфере. Copper became very soluble now, И тогда медь становится очень растворимой. and organisms started to use copper. И организм начинает ее использовать естественно. So before they only used iron, А перед этим они только железо использовали. and now copper became available, and they started to use copper. А теперь уже медь становится доступной для использования. So copper is a modern bioelement. Поэтому медь можно назвать современным элементом. And so, copper regulators developed much later and many times in different organisms. Вот поэтому-то, поскольку репрессоры возникли гораздо позже, они начали развиваться эволюционно по самым разным механизмам. Вот поэтому мы имеем такое многообразие. So, the idea is metal pumps, ATPases, started very early at the beginning of life, and that's why they're the same in all organisms. Regulators come much later, and that's why they are different in all. Вот это ответ на вопрос. Почему? Потому что вы видите, что насосы возникли на самой заре эволюции, да, в самом начале жизни, и уже устаканились, да, то есть один и тот же тип идет через всю эволюцию. А вот эти регуляторы возникли гораздо позже, и как следствие разные пути эволюции, разные пути формирования, вот поэтому мы имеем такое их разнообразие. So, this is divergent evolution. Это дивергенция эволюции, And this is convergent. а это конвергенция эволюции. Okay, we now go to another problem. There is other genes regulated by copper in many bacteria. Один, два. No, more. There's more genes regulated by copper. Многие гены регулируют. The Q operon is also regulated by copper and copper. Например, коаперон также регулируется КОПР и медью. This was surprising for us to see. Это было сюрпризом для нас это увидеть. What does this operon do? Что этот коаперон делает? Какова его To функция? answer the question, we made a knockout mutant in the different genes. Ответ на этот вопрос в регуляции разных генов, да? So we start here, we make a knockout mutant of the YAIB gene. Начинается здесь вот с этого EIEB гена. So we call this delta EIEB. If we take this mutant and throw it Если мы возьмем этого мутанта и вырастим его in the presence of hydroquinone, в присутствии 10-миллимолярного гидрохинона, it grows like wild type. он растет как дикий тип. This is hydroquinone. А здесь представлена молекула гидрохинона. However, if we now add hydroquinone plus a small amount of copper, Но если мы добавим гидрохинону маленькое-маленькое количество меди, these cells don't grow anymore. клетки больше не растут. Why? Почему? Because hydroquinone, which is not toxic to bacteria, Потому что гидрохинон не токсичен для бактерий. together with copper is converted to parabenzoquinone.
Однако в присутствии меди он конвертируется в P-бензохинон, which is toxic to bacteria. который очень токсичен для бактерий. And YAIB can convert this back and thereby detoxify. The enzyme which we knocked out is YAIB. This enzyme can convert benzoquinone back to hydroquinone. Здесь представлен энзим бактерии, который конвертирует обратно P-бензохинон в нетоксичный гидрохинон. Хиноновая редуктаза, хиноноредуктазия. Yeah. Yeah. So this is a detoxification Это mechanism. процесс детоксикации, по сути. Why is benzoquinone so toxic? Почему же P-бензохинон токсичен для бактерий? Because it binds to proteins and all sulfhydryl groups. Потому что он связывается со всеми It's какими thiol, стиоловыми, да, спасибо, стиоловыми группами белков. thiol alkylation. И процесс этот называется тиоловое алкилирование. Right. You get this product. И формируется такой продукт. So the consequences, you get protein aggregation and thiol depletion. Это заканчивается агрегацией белков и тиоловым истощением. Very toxic. Очень токсично. So we have found out what the YAIB is doing this reaction, detoxification. Мы обнаружили процесс детоксикации под действием хинонредуктазы. What does YAIA do? Почему важно? What is the function of YAIA? Какова же функция вот ИАИ? Yeah. Oh, sorry. Yeah. This enzyme Это фермент, degrades hydroquinone. который вызывает деградацию гидрохинона. And here this shows the experiments how we demonstrated this. И здесь вы видите эксперимент, который это демонстрирует. When we express it in E. coli, we can see the generation of this degradation. Здесь вы видите, что экстракты Escherichia coli, экспрессирующие ИАИ, вызывают деградацию гидрохинона. And this shows that the reaction consumes oxygen. Isn't that so? Okay. Okay, so the whole story is that hydroquinone, which is not toxic, is converted to benzoquinone by copper, and YAIB converts it back, and YAIA degrades it further. Итак, основная часть этой истории заключается в том, что гидрохинон с помощью меди конвертируется в токсичный P-бензохинон, а с помощью IB обратная реакция происходит, то есть деконвертация в нетоксическую форму, и заканчивается это все под действием фермента EIA и деградации этого опасного элемента. This type of degradation pathway occurs in many bacteria. Этот тип деградации присутствует в многих бактериях. See, lactis, Lactococcus casei, Lactobacillus garnier. Ну, здесь представлены три типа, в которых этот механизм работает, показан здесь. Now, hydroquinones and related compounds occur in many places. Гидрохинон очень сходен с элементами, которые обнаруживаются во многих местах. If you bite into an apple and let it sit for an hour, Если вы откусите яблоко, вы увидите один из них. it turns brown. Brown, the bite. И он будет таким голубоватым. На час? One hour. Oh, even a few minutes. In some minutes.
Да, если яблоко вы отпустите, оставите как есть, можете на несколько минут, можете на несколько часов, оно потемнеет. And that's the quinones. Это хиноны. Yeah. Hydroquinone or catechol or L-dopa. These are all quinones, and they occur in many places in nature. Они присутствуют во многих местах природы. So, quinone in the presence of copper is very toxic, so these bacteria have an important function in the intestine. И то, что в присутствии меди хинон очень токсично, нужно помнить, особенно с учетом тех бактерий, которые присутствуют в нашем желудочно-кишечном тракте. But this is a new probiotic Это effect. новый пробиотический эффект. So this summarizes really the first part of my talk. Здесь заключение первой части лекции. I can read simple. Or people can read it. No. People can read it. Можете прочитать вот эту суммарную часть первой части лекции Марка. Быстренько прочитаю. Резистентность к меди возникла в начале эволюции. Медь представляет собой современный биоэлемент. Тут, как было показано в процессе эволюции, а регулирование произошло позже. Вот разница в репрессорах, которую Марк объяснял. Медь преобразует гидрохиноны в токсичные бензохиноны. Хиноновая детоксикация индуцируется медью, бензохиноны токсичны из-за хинонового истощения, и гидрохиноновая деоксигеназа и бензохиноновая редуктаза вызывают детоксикацию бензохинонов, по механизму, который Марк описал. Хиноновая детоксикация может быть важным пробиотическим фактором для бактерий желудочно-кишечного тракта. Okay, this is just to acknowledge my co-workers in this work, a number of people in Bern, people in Saarbrücken, and some funding. Здесь представлены университеты, в которых Марк выполнял всю эту большую работу. По сути, он нам представляет результаты своей собственной работы. Здесь все люди, которые с ним работали, и из его собственной лаборатории представлены, и из других университетов Европы, вы видите, и те фонды, которые поддерживали это исследование. Now, just for fun, I show you another use of hydroquinone and benzoquinone in nature. Ну так, чисто для прикола, вам показывается еще один механизм использования бензохинона в природе. I showed you that copper converts hydroquinone to toxic benzoquinone very rapidly. Как говорил Марк, конверсия гидрохинона в бензохинон происходит очень быстро. This bug, it's called bombardier beetle. Вот этот жучок называется жук-бомбардир. Uses this Использует это as a defense. как защиту. It produces, it has a gland in the back here, a gland, И железой продуцирует, where it secretes hydroquinone, секретирует гидрохинон, copper, hydrogen peroxide, and mixes it all together, and it makes benzoquinone. В присутствии меди и пероксиводорода все это быстренько перемешивается и трансформируется в токсичный бензохинон. The reaction is so fast that the mixture starts to boil and come out of that gland. И реакция это очень быстренькая, все это перемешивается и выстреливается из жука. I show you this. This is the bug. Сейчас покажу вам этот жучок как раз. Где живет этот жук? Зарасхилив. In Africa. Окей. Африка и слово международное. This just to look at the bug a bit. Посмотрите пока на жука.
Gland was here. Hmm? Gland was The gland, now you'll see, the gland is here at the back. Here, yeah. Здесь вот вы сзади видите это внизу. Now you saw even here it goes. Ну, видели, да, что там быстренько из себя все это дело спустил. Ага, все. Тут и палка. Опять проверить разобранность. Опять видим дымочек по бензохиму. Так, вот для тех, кто не понимает с первого раза. Okay, hydroquinone conversion to benzoquinone. Теперь вы навсегда запомните, что гидрохинон трансформируется в бензохинон. So this concludes my first part, and now we come to a second, a bit different part. И теперь заканчивается моя первая часть, и начинается вторая. Most of you are too young to know this. Многие из вас слишком молоды, чтобы знать это. In 1977, I think all so young. 19? 1977, 1900, ну не все, да? in 1977 in Tenerife, two jumbo jets collided. Вы видите вот это вот столкновение. Only we older people remember this. Только несколько человек здесь присутствующих могут помнить это. 600 people died. 600 человек погибло. Right. Do you know, if this would happen every day, this accident, would you still fly? Как вы думаете, если бы такое случалось каждый день, стали бы мы летать? Probably not. Наверное, нет. But do you know, this many people die in hospitals from hospital infections every Знаете, day. но именно такое количество умирает в госпиталях от госпитальных инфекций каждый день. Every day. Каждый You день. still go to the hospital. Yes. После этого пойдете вы в госпиталь, ну да, Because you have no choice. потому что у вас нет выбора. It's a big problem. Но госпитальная инфекция – это очень большая проблема. The hospital rooms look wonderfully clean, but we have increasing number of nosocomial infections. Вы видите, что с виду-то госпитальные комнаты достаточно прекрасные и чистые, но тем не менее, несмотря на это, мы постоянно наблюдаем возрастание нозокомиальных инфекций. Нозокомиальные никому не надо расшифровывать, да? Do you use the term nosocomial infection? Yes, we usually use in Russia. It comes from the Greek nosokomeion, which means hospital. Это в переводе с греческого. В переводе с греческого это слово означает госпитальный. Nosokomeion. Нозокомиальный. Okay. And the main problem is Staphylococcus aureus, Основная проблема это золотистый стафилококк. resistant to most antibiotics. Резистентное большинство антибиотиков. The problem is, of course, contamination. We have here number of bacteria per 100 square centimeter in different places.
очень широко распространен. Вы видите вот эти цифры, которые здесь представлены. Это количество стафилококка на 100 сантиметрах квадратных поверхности. Ну и, соответственно, размечено на каких поверхностях. Там монитор, клавиатура, стол и прочее, прочее. The handbook, the keyboard, telephone. Клавиатура, телефон. Big problem, the pen of the doctor. Большая проблема ручка докторов. His telephone, Его телефон. the bed rail, big problem. Also this part of the bed rail, huge problem. Разные части кровати. Not so much the keyboard, but here the display area. Не так много, как вы видите, на клавиатуре, но зато на дисплее очень много. What can we do about this? Already almost 4,000 years ago, the Egyptians knew about the antibacterial properties of copper. Сколько лет назад? The, 4000? yeah. Look, this is 1,600 years before Christ. Ну, вы видите, что об антибактериальных свойствах меди знали очень давно. Вот здесь, например, представлен папирус Смита около 1600 лет до нашей эры. These people knew copper is antibacterial. Уже эти люди знали, что медь антибактериальная. And they knew if you keep water in a copper pot, it stays fresh. И они даже знали, что если сохранять воду вот в таких вот контейнерах из меди для воды, то вода остается свежей. This knowledge got forgotten. People forgot about this. Но, как обычно бывает со знаниями, об этом люди забыли. Until 1983, Аж до 1983 года. when Kuhn showed that on brass doorknobs there is much fewer bacteria. Когда Ку показал, что если заменить дверные ручки на медные, то сильно снижается количество бактерий. While on this nice stainless steel door there is millions of bacteria. А если вы оставите ручки из нержавеющей стали, на них сохраняется миллионы бактерий. So we measure this contact killing, we call it, by copper. Мы можем легко измерить этот контактный киллинг с помощью меди, который делается медью. We take a bacterial culture, Берем бактериальную культуру, pipette some bacteria on the copper. переносим немножечко бактерий на медную пластинку. We use a stainless steel control. Здесь вы видите, в качестве контроля используется нержавеющая сталь. We wash off the bacteria with glass beads and buffer. Используем, смываем бактерии с помощью буфера. And then we count the colony forming units. Растят на чашках Петра в нестандартной среде и подсчитывают колонии-образующие единицы. And this is the result. On stainless steel, they survive. All the bacteria survive. We start with 2 times 10 to the 7 bacteria. Вы видите, что на нержавеющей стали все бактерии выживают. Вот начинали с такого алгоритма, да, и он сохраняется на том же уровне. On copper, in 1 hour, 0 bacteria. В течение часа на меди вы видите, что полностью исчезают бактерии. So we kill over 10 to the 7 bacteria in 1 hour. Сколько? Yeah. 10 to the 7th, 10 million bacteria. Убивает миллионы бактерий за час медь. On stainless steel, they survive much longer than this. They survive for days. Мы можем дальше следить динамику, и несколько дней все равно не будут выживать на нержавеющей стали. They sit in little cracks in the stainless steel. Scratches, you know, little scratches. From cleaning. Here you see what happens to the bacteria on copper. Здесь вы видите, что происходит с бактериями на меди. Lactococcus, 0 minutes.
Лактокок в начале инкубации. After 60 minutes, you see all the cells are destroyed. Через час вы видите, что все клетки полностью оказались разрушенными. This has been shown, this contact killing has been shown for over 90 different bacteria. Контактный киллинг был продемонстрирован для огромного количества бактерий. Вот здесь вы видите пример, представлен для более чем 90 видов бактерий. И часть из них перечислены здесь. И, not only bacteria, but virus too. Right, also viruses and fungi. Ага. Также и вирусы, и грибы тоже уничтожаются медью. Ну, тоже в результате того же контактного киллинга. Right. This is staining for membrane integrity or measuring membrane damage of the bacteria. Здесь представлены слайды по измерению разрушения мембран бактерий. Intact bacteria stain with cytonine, green. Интактные бактерии окрашены, вы видите, здесь зеленый цвет. Bacteria with a damaged membrane can be stained with propylium iodide and are red. Бактерии разрушенные, вы видите, что они окрашиваются с поврежденной мембраной, они окрашиваются красным. You see on copper 0 minute all bacteria alive. Когда в течение 0 минут, то есть контрольные бактерии, вы видите, что они все живы. After 7 minutes all bacteria have damaged membrane. Через 7 минут вы уже видите, что на меди огромное количество бактерий погибло. On stainless steel this does not happen. No. На нержавеющей стали этого не происходит. Вы видите большое количество живых бактерий. So this shows you membrane damage by copper. Это показывает, что мембрана разрушается под действием меди. There is also DNA degradation. Мы также наблюдаем деградацию, разрушение ДНК. These are DNA gels. Это специальные гели для разгонки нуклеиновых кислот. On copper, the DNA from the bacteria is degraded, and after 60 minutes, there's no more DNA. Например, для бактерий, которые были проинкубированы на поверхности меди, вы видите, что через 60 минут мы просто не видим ДНК, да, потому что она полностью оказалась разрушенной. On stainless steel, there's no degradation. А на нержавеющей стали этой деградации нет. Вы видите, ДНК совершенно интактна. Is contact necessary between the bacteria and the copper? Но обязательно необходим контакт между бактерией и медью. To answer this question, we made a very special material which we call arrays. Здесь рассматривается один очень специализированный эксперимент, который называется контактный чип. It's a copper surface with little with a grid which prevent the bacteria from touching the surface. Здесь вот вы видите вот таким грязно-желтым цветом представлена медь, и маленькие синие вот эти фрагменты, которые выступают, это полимер, который предотвращает прямой контакт между бактерией и медью. We make this photolithographically. Это делается с помощью фотолитографии. We have a light-sensitive film. Помещается светочувствительная пленка. Irradiate with a laser interference. Дальше светит лазером. Develop the exposed areas. Формируется такая результативная поверхность. And end up with this structure. И удаляются вот эти вот фрагменты, и формируется вот как раз такая вот структура. See it here under the electron microscope, this grid and the bacteria on top of it. Ну, вы видите, методом электронной микроскопии хорошо можно видеть вот эту развитую поверхность и наверху бактерии, которые не взаимодействуют с медью. Is there still killing of bacteria now? Still killing? Is there now killing of contact killing? То есть исключается, is excluded? Well, we don't know. That's the question. Well, okay. The experiment shows on these arrays there is no killing of bacteria. Вот вы видите, на этом контактном чипе не происходит киллинга, уничтожение бактерий.
while on the control, normal copper. А в контроле используется обычная медь, да, как вот первые эксперименты делались, и на меди уже мы видим Complete killing. полное уничтожение бактерий. Why here 30 minutes before 60 minutes? It's a different bacteria. This was E. coli, and before it was Enterococcus. Разное время, поскольку для разных бактерий чувствительность к такому контактному киллингу разная. Для некоторых типов 60 минут может, для других полчаса хватит. But the amount of copper released from the surface is still the same. Но в то же время вот та медь, которая высвобождается с поверхности для контактных чипов и для медной пластинки, остается практически той же самой, как вы видите из этого слайда. So we conclude that bacteria-metal contact is important. Отсюда, конечно же, мы можем заключить, что самым важным в данном случае является именно прямой контакт между бактерией и поверхностью вот этой медной пластинки. How long do we go? We said till 4.10. oh. Now you know copper oxidizes. Old copper is dark. Как вы знаете, что медь окисляется, поэтому вся медь такая темненькая. Is it still antimicrobial? Does it still kill bacteria? Но вместе с тем даже окисленная медь сохраняет свои антибактериальные свойства. We looked at this by making copper oxide artificially. Мы можем это видеть в том случае, если искусственно производим оксид меди, ну, то есть производим просто оксид меди. We made two types of copper oxide. У нас есть два типа оксидов меди. The cuprous oxide and the cupric oxide. The cupric oxide and the cuprous oxide. Леш, как они на русском-то различаются? Да это понятно, что валентности, а названия есть какие-нибудь разные, кто их знает? Монооксид меди, диоксид меди, я сама вспомнила. Да, монооксид и диоксид меди. The cupric, the QEO, is the natural oxide which forms. Монооксид, вы видите, диоксид, он присутствует в природе. How about the killing now? Что же касается киллинга? Glass, no killing. Стекло не вызывает киллинга. Copper, very rapid. Чистая медь очень быстро. The natural copper oxide, just as good as copper. Натуральный оксид меди так же хорош, как и медь. And the QEO is a bit less, but still antibacterial. Моноксид, вы видите, что он сохраняет вот эту киллинговую активность, но тем не менее она уже меньше выражена, чем у натуральной меди. So, copper oxides are still active. This is important for us to know. Для нас очень важно знать, что медные оксиды все равно сохраняют вот эту киллинговую, контактную киллинговую активность, как и медь. So overall, the killing mechanism works like this. Все киллинговые механизмы, которые работают, они здесь вот представлены на этом слайде. Contact of the bacteria with the copper damages the membrane. Прямой контакт меди с бактериальной мембраной разрушает эту мембрану. The bacteria lose cell content now, and бактерия теряет клеточное содержимое. Then copper gets into the bacteria and damages proteins and enzymes. Но медь также проникает внутрь бактерии и разрушает ферменты и другие белки. And finally, the DNA is degraded. Ну и в конце концов вызывается деградация ДНК.
So copper kills by several mechanisms. Таким образом, медь убивает бактерии, по сути, по нескольким механизмам. This has really put copper in the spotlight of the hospital. Поэтому очень важным моментом является вот этот вот контактный киллинг меди, поэтому медь так важна для госпиталей, для больницы. And copper has actually been registered as an antibacterial agent И медь была зарегистрирована как антибактериальный агент by the American Environmental Protection Agency. Американским агентством по охране окружающей среды. It actually is described as a pesticide. На самом деле она была описана как пестицид. And they started to use now copper in hospitals. Но после этого, после этой регистрации, стали использовать медь в больницах. Door push plates, На дверях стали toilet помещать, seats, в туалете видите, door сидушка. handles. And Дверные we ручки. actually make the copper pen. And I have one here, an original, for doctors, so they don't contaminate their patients. И Марк и его команда разработали специальные, вы видите, ручки, вот он ее сейчас показала реально, как она выглядит, да? Она медная, и она предназначается именно для врачей, чтобы они в больницах могли, ну вы видели, да, там большое количество этих бактерий, да, на ручках. И специально они эти ручки создали для того, чтобы вот этот контактный киллинг был бактерий. Here you see such a hospital bathroom which has been copperized. Вы видите вот это вот, ну, у нас такие туалетные комнаты я еще в больницах не видела, но вот за рубежом вот такие замечательные туалетные комнаты вообще в принципе существуют, что уже сюрприз. А второй сюрприз в том, что они еще и заполнены, вот, доказаны этой антибактериальной медью, да, то есть вы видите, что все поверхности здесь специально покрыты медью. Or here a hospital room where they have copper here on the armrests. И здесь вы видите выделение интенсивной терапии, ручки кресла. Copper table, then copper on the bed rails. И на кровати подъемные поверхности, которые препятствуют там, падению больных, они тоже покрыты медью. Copper on the IV poles. For infusion poles, you know, here they hang the. Okay. They have for me. Это для капельниц. У нас стойки, а у них вот такие крючки используются и подвешиваются вот на такие крючки из капельной системы. So, does this help now? Но это на самом деле работает, помогает. Yes. Here you see the number of bacteria on different objects, normal and after they have been made out of copper. Вот это очень хорошая работа была проделана, где посчитали количество бактерий на тех поверхностях, которые не были медными, да, обработаны медными, и те, которые были. Ну, здесь на слайде представлены, да, стандартные поверхности, могут быть любые, и медные поверхности, они таким вот коричневым цветом обозначены. So you see, for example, on the bed, you reduce the bacteria by 100-fold. This is a logarithmic scale. Сотни раз вы видите, да, на кровати, допустим, потому что логарифмические данные представлены. Сотни раз уменьшается количество бактерий на кровати. Here, almost 100-fold. What is this? I forgot. It's door. Door handle, yeah. Door handle. На дверных ручках тоже, видите, очень хорошо уменьшилось количество. Основной резервуар для бактерий. Table, chair, and it's not so much. Table is also over 10-fold reduction. На стульях не очень сильно, а зато на столах вы видите опять очень хорошее снижение. So overall, by using copper in the hospital, you can reduce the bacteria on surfaces quite dramatically. Но вы видите, что это реально работает и очень хорошо снижается общее количество бактерий на всех важных поверхностях, которые используются в госпиталях. There have now been
about 9 studies in hospitals worldwide. Во всем мире вы видите, что было произведено это исследование, ну, во всех таких очень в разных континентах находящихся странах. And they put whole wards, they made copper items everywhere. They copperized whole wards of the hospital. Ну, медь была внедрена в госпиталях в этих странах. И вы видите, что снижение инфекции составило it's bacterial and infection. Количество. Снижение, мы видим, что после такого This is just a reduction of bacteria, yeah. The infections is down here. So, previously they had 8.43% hospital or nosocomial infections, and finally it was down to 3.4%. До вот этих исследований, вот именно по этим госпиталям, вы видите, что количество нозокомиальных инфекций, общее количество, составляло 8,43%. А после внедрения вот этих обработанных медиаоборудования упало до 3,4%. Right, a 58% reduction in hospital-acquired infections. Если посчитать, то это снижение на 58,1%. If we would do this worldwide, it would be like 300 lives saved a day. Ну вот, а теперь посчитаем, если внедрим во всех госпиталях, то таким образом мы сохраним 300 жизней в день. So, summary 2. Итак, заключение второй части. Все бактерии чувствительны к контактному килингу при взаимодействии с медиа. Контактный клининг включает в себя несколько механизмов токсичности. Металлическая медь не токсична для человека. By the way, why metallical copper not toxic for human? We don't take it up through the skin, very, very little. Потому что у нас очень, для человека не токсично, потому что у нас очень короткое время взаимодействия с медиа. Мы быстренько коснулись ручки, тут же отпустили, а не держим там час на ручке, да? Copper is not a toxic element. We need copper. It's an essential element. Бактерии никто, but anyway they died. Yeah, but they are more sensitive. Okay. Итак, способность металлической меди к килингу никогда не исчезает, тоже очень важное свойство. Медь является перспективной дополнительной мерой для снижения нозокомиальных инфекций, как было блестяще показано Марком. Спасибо. Спасибо. Вопросы, пожалуйста. Вопросы? Почему только у меня вопросы? Давайте еще кто-нибудь чего-нибудь спросит. Есть вопросы? Как раз медь не токсична для человека, то использование этой ручки, ведь врач будет ей не минуту писать, наверняка больше. Good question. For contact killing, I asked you before why copper not toxic. You say that it's a short time of interaction between copper surface and hands of human. And asked why if we use pen, will be write for a long time. Because Russian doctors write for a long time, trust me. And this period, it's not toxic for No. Copper is not toxic to humans. Even in Chile, in the copper mines, where the people are exposed to copper day for day, nobody gets sick there. This is really... Ну, вы знаете, что человек использует медь день за днем, но еще не только пока не умер. In fact, most of the people in the Western world are slightly copper deficient. На самом деле в западном мире очень многие люди имеют даже дефицит меди. If you eat a lot of
pizza and other convenience food, you don't get enough copper. Если там, налегать на пиццу и другую такую пищу, то будет дефицит меди. Устрицы. Ирина Сеева, you can change your pizza in oyster. Yeah, oyster pizza, river pizza. Or pizza with nuts. Решите, я вопросы задам. Мне помнится, как меня несколько удивила поездка в Швецию. Виктор Владимирович was very surprised in his trip in your country. Швеция. Sweden. Not Switzerland, but Sweden. Я удивился тому, что в Швеции трубы водопроводные медные. In Sweden, the tube for water, it's from copper. Yes. In many European countries and in America and United States, water pipes are made out of copper. Это не только в Европе, но еще в Америке, во многих странах делают медные трубы водопроводные. And you find some articles in the literature that this causes Alzheimer's disease. Верно. Однако вы можете найти некоторые статьи, которые говорят, что в этом случае недалеко до болезни Альцгеймера. But we have a good experiment in Switzerland. Но в Швейцарии они делали хорошие эксперименты. No copper pipes for water. Не использовали. And we have exactly the same amount of Alzheimer's disease. The same number of Alzheimer. Но тем не менее они имеют то же самое количество болезни Альцгеймера. То есть это хорошо или плохо медные трубы? It's not a bad. Neither. It can be good if you eat too little copper. Это может быть хорошо, если вы едите немножечко меди. No, for many people, the copper in the water is an important supplement. Для многих людей важный поддерживающий элемент медь. It's not bad. Это неплохо, можете. Old copper pipes give off very little copper. Потому что с этих труб на самом деле вымывается очень малое количество меди. I can tell you, if there is too much copper in the water, you taste it. It's metallic taste. Если бы было очень много меди вымывалось вот в этих трубах, то вы чувствовали этот металлический привкус меди. Еще вопрос, пожалуйста. Давайте на английском. Покажите, что в Томске все студенты на английском спрашивали, а здесь все сидят и молчат. Давайте на английском. Мы уже обсудили, что здесь составе латуни. Да, латунь, бронза. Бронза. Латунь, да. Kind of, if use not pure copper, but copper with another metal. Copper alloys. Alloys. Copper alloys are also antibacterial, but they have to contain at least 60% copper. Но не меньше 60% меди должно быть, чтобы все это сохранялось, да, антибактериальная активность. So normal brass and bronze are very antibacterial. То есть все вот эти сплавы, они тоже на самом деле антибактериальной активностью обладают. То есть вперед в бронзовый век. Return to Bronze Age. Back to the bronze? Yes, in a way, yes. You know, we took away all the bronze from the buildings and now we put it back. Yeah. Есть еще вопросы? Нет больше? В таком случае давайте еще раз поблагодарим наших